Похоже, оскорбление. Досадно, что вы не верите в привидения. Кира. Охотники за привидениями, слушаю. Игорь, парни, срочная работа! Вы в это поверите, доктор Стэн? И очень скоро. Обнаружил что-нибудь? Нет, ничего. Даже щипку. Проверьте хулигана. Привидение, доктор. Я чувствую. Что-то обнаружил. Действительно. Какие отвратительные. Вперед, Рэй. Спокойно. Спокойно, да. Это и сверхъестественный факт. Нет, конечно, доктор Стэн, но я не опасен. На всякий Включай! Давно пора. О, мои очки. Um